Итак, что же шумело в нашем моторе? Можете нажать на паузу и угадать. Значит, вот натяжительный ролик у нас. Поменяли вот этот ролик и вот этот ролик. Также ремень и помпу. Да, вы угадали, шумела помпа. Вот как у нее люфт. Как показать одной рукой, не знаю. Вот какой у нее люфт, смотрите. Это какой-то ужасный. Еще как она воду не пропускала, то есть антифриз через себя. Тоже интересно. Ну, короче говоря, поменяли еще ремень. Хотя ремень по ремню не видно, что он слишком изношен. Но все-таки мы его поменяли. Вообще ремень советуют менять на каждые 60 тысяч километров. Со своими роликами, натяжным роликом и водяной помпой. Меняйте ремень, меняйте вот это все в комплекте. Это все в комплекте и продается. Ну, конечно, по отдельности тоже продается, но есть вот такой комплект. Вовремя не поменяйте ремень, он у вас лопнет, если это Opel Astra G 16-клапанный Ecotec, то погнутся клапана и придется капиталить ремонт. Так что вот я застраховался и походу поменял ремень. Я уже хотел поменять ремень, но как раз вот помпа дала знать, что давай срочно менять ремень. Ну вот еще раз покажу люфт. Слышно, да? Вот это как раз и шумело. Хотя сама помпа воду не пропускала. На этом все. Вовремя обслуживайте свой автомобиль. Можете поставить мне лайк за эту информацию. Подписывайтесь на канал. Будут еще интересные видео. Всем пока.